Українці, втомившись від постійних протестів і бажаючи повернення до нормального цивільного життя, забезпечили перемогу вже у першому турі дострокових виборів президента країни Петру Порошенку. Наразі українці покладають на легітимно обраного главу держави величезні надії. Чекають виконання його обіцянок в першу чергу щодо повної нормалізації ситуації на сході країни і лозівчани. Хто з долею скептицизму, хто з цілковитою впевненістю? Що має зробити глава держави насамперед, ми поцікавилися у городян. была. Что вы ждете от нового президента в первую очередь? Мира над землей. Что я в первую очередь. больше ничего не надо. Наставляю все Мира. Мира. Потому что что еще можно желать в это время? Такое печальное для нашей страны. Пошла инаугурация. Чего вы ждете от нового избранного президента? Отставка. А что так? Это так, я ее не выбирал. регулирование ситуации? Разве это не первая его обязанность? А в воскресенье он не урегулировал. Он все а показал. До а до сих пор. В Славянске прямо в храм что? храм бомба упала. Это что? Во время службы. Это по-человечески, да? Это нормально, да, вы считаете? Да я воздержусь, я даже не знаю, что от него можно ждать. Ничего не ждем. Я думаю, лишь бы было лучше. Чтобы в стране не был порядок и все. Дай Бог, чтобы у нас мир был. Вот это все. Окончание этой кровопролитной войны на Донбассе, в Луганске и Славянске, вера в светлое будущее, чтобы все было хорошо. Главное мир. Спокойствие в первую очередь хотелось бы. Спокойствие, стабильности, чтобы люди могли работать, зарабатывать и быть спокойными за своих детей, за своих родных. Ждем мира, согласия, взаимопонимания украинцев, россиян. Чтобы все стало на свои места, как было прежде. Ну, желательно, чтобы улучшились, естественно, пенсионерам, пенсии хочется добавить. Вот. Чтобы каждый получал за свой труд те деньги, которые он заслуживает, а не копейки нищенские. Я надеюсь, что новый президент оправдает доверие граждан, которые его избрали, обеспечит порядок и спокойствие в нашем государстве в связи с сложившейся обстановкой. Я думаю, что у него есть все, весь инструментарий для этого, чтобы обеспечить все то, что необходимо гражданам, ради чего они его избирали. Обеспечить не только благополучие граждан, но и определенное материальное благополучие. Будет развивать Украину именно не только в середине государства, но и на европейском уровне.